Герої, герої, це герої господарі на нашій землі. І ми маємо не вимагати, ми маємо наказувати цій владі, щоб вона робила те, що цим людям потрібно. Добра новина піднімається весь світ. Наш приклад для всього світу прямого народовладдя. І зараз, ви знаєте, Джохар був атакований хлопцями. І... Чеченцями, справжніми патріотами, і вони, наш приклад, їм допомагає. І вони хотіли нам сказати, тримайтеся, весь народ по всій Росії зараз буде підніматися. І я надаю слово представнику цієї волелюбної нації, народу Ічкерії Ахмету. Вичкерия! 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 Слава Украине! Слава! Слава, слава! Я бы хотел сказать несколько слов от чеченского народа, чтобы вы знали, чеченский народ сегодня с вами, он вас поддерживает, мы восхищаемся вами. Восхищаемся небесные сотни парней, которые шли на пули с деревянными щитами, прецедент которого никогда в современной истории да, никогда не было. Второе. От всего чеченского народа хочу подтвердить, что Рамзан Кадыров, который старается всячески терроризировать, пугать элиту и народ Украины, что он не этнический чеченец к чеченскому народу, он никакого отношения не имеет. И все его заявления о чеченского народа не стоят даже двух копеек. Если бы он был таким сильным мужчиной, как он себя называет, чтобы пугать украинский народ, он в первую очередь отомстил бы за своего убитого отца. Мужчина никогда не будет клясться в любви признаваться в любви по поводу и без повода убийцы своего отца. Одно это говорит о том, что он к нашему народу никакого отношения не имеет. Это потомок тех, которые, не знаю, то ли цыган, то ли еще кого, которые в свое время пришли в Чеченскую республику Ичкерия. Следующее, что я хотел бы сказать, мы 11 декабря в годовщину Ровно 20 лет назад, 11 декабря, началась первая русско-чеченская война. И мы здесь 11 декабря проводим митинг, напоминание о, о, об этой трагической дате. И приглашаем всех принять участие и поддержать нас тоже где-то в 12, то ли в 11, то ли в 12, в зависимости от времени, разрешения. Следующее. Опять же, наша победа возможна только в том случае, если все угнетенные народы Советского Союза наконец-то поймут, кто наш истинный враг, когда мы объединимся и перестанем их бояться. Вся сила Путина и его клики в том, что мы не до конца поняли всю нашу силу. И самое страшное, чего они боятся, они боятся нашего объединения. Я надеюсь, что мы это осознаем, поймем, объединимся и раз и навсегда покончим с этой чумой 21 века, с этим русизмом. Спасибо вам большое за поддержку. Мне очень приятно, что при слове Ичкерия вы так очень хорошо поддерживаете. Последний инцидент, который произошел в Грозном 2-3 дня назад, это своего рода, если мы это правильно понимаем, это напоминание всему мировому сообществу, что в Чечне трагедия, происходит геноцид чеченского народа. Это и поддержка братскому украинскому народу, чтобы войска, которые стоят в Чеченской республике, не направлялись в Украину для геноцида такого же на востоке Украины. Единственное, сегодня, что просят наши братья от украинской стороны, нам не нужна не военная помощь, не деньги, не ни финансовая, никакая. Нам нужна политическая поддержка. Нам нужно, чтобы пресса, политики, наконец-то начали говорить о том, что в Чечне происходит геноцид чеченского народа. Одно это умол... умолчание этого факта дает Путину и его клики продолжать геноцид чеченского народа и Следующее будет. Был грузинский народ, сейчас это Украина. Если мы наконец-то не осознаем и начнем говорить чистую правду, то мы никогда не сможем избавиться от этого московского ИГА. Очень приятная была новость вчера, когда наконец-то власти Украины завели уголовное дело против Рамзана Кадырова. Я надеюсь, это только начало. Этот человек рано или поздно как и московская ИГА понесет... Заслуженное наказание. Молодцы. У нас еще разрешение мы не получили. Или в 12, или это будет в час дня. Вот здесь, на Майдане, да. Мы надеемся, что нас поддержат. И здесь будут и наши, я надеюсь, и политики, которые приедут, потому что сегодня небезопасно здесь находиться. Я могу сегодня показать свое лицо, потому что. У меня в Чечне родственников нет. Все выехали, которые, те, которые остались живы. С 1994 -го года я потерял отца и трех братьев. У меня остался один брат, он находится в Бельгии. Если бы он был в Чечне, я бы, наверное, здесь не стоял, не разговаривал. И даже чеченцы, которые будут здесь, они будут как-то прикрывать свои лица. Это не потому, что они какие-то бандиты, а это потому, чтобы их родственники в Чечне на второй день не были убиты или не были арестованы. Это в Чеченской республике Ичкеле сегодня это ху ситуация хуже, чем в 1937 году. Сталин по сравнению с Кадыровым еще был пионером. И я думаю, 11 декабря сейчас здесь, если вы придете, мы расскажем еще больше. Еще я хотел бы подчеркнуть такой факт, чтобы все знали лживая русская пропаганда, российская пропаганда умалчивает тот факт, что перед развалом Советского Союза Чеченская Республика получила статус союзной республики. Мы не были уже автономной республикой, было 16 союзных республик, а не 15, как это утверждает российская сторона. И с развалом Советского Союза юридически мы были, получили такой же статус, как и Украина, мы стали свободной республика, имели свою конституцию тогда, когда еще Российская Федерация не имела ни своей конституции, ни, не было подобных нормативных актов. И поэтому война, которая была развязана в 1994 году, она была оккупацией независимого государства, а не, как говорит Российская Федерация, антитеррористической операцией. И я бы попросил бы украинскую сторону именно так это и называть. 11 декабря мы предоставим и нормативные акты, и решения, и парламента в Грозном, и которые были в Москве, подтверждающие данный факт. На этом все, я не буду вас задерживать больше. Я уверен, что мы победим. Слава Украине и слава Ишкери. Слава Ишкери! Шановна громада организацию этого захода, видите, нашого громадського обговорення, выполняет Рада активистов.